Всем привет, дорогие друзья! Приветствую вас на моем канале. Я пошел погулять по старым местам, где в детстве ходил за грибами. А зачем? Я хочу собрать грибов. Здесь, конечно, не один я такой умный, но грибы вроде бы начинаются. Так, для сбора грибов я использую свой новый нож Вектор от Kizler Supreme. Это не реклама, просто мне нож безумно нравится. Хочется везде им воспользоваться, поносить с собой везде. Раз. Два. Два грибочка есть. Это уже здорово. Пахнут прекрасно. Сейчас, как водится, вот отсюда взлетела с серединки кадра. Взлетела птичка, меня напугала. Сидела на низу ягода, видимо. Ягоды оранжевая какая-то. С оранжевыми крыльями. О, муравейник целенький. Хорошо. Здесь что-то опять похрустывает. Может, кто-то тоже малину собирает. О, крыжовник, ой, тьфу, шиповник. Смотри, какой яркий в этом году. Яркий-яркий, можно будет потом подсобрать для чая. Короче, вот. Не могу узнать, давно здесь не был, не могу попасть на тропинку. Куда-то иду по лесу, хрен его знает куда. Не заплутал, конечно, но попасть на тропу не могу. Ага. Гуляю по лесу. Как обычно, возле дорог, я же подорожник. Видите, дорога идет лесная. Тут где-то у меня был лагерь, не лагерь, несколько лет назад я делал, лет 6. Место, где посидеть, отдохнуть. Там, короче, тенек хороший, дрова были. Но я не могу вспомнить, где это место. Где-то оно, где-то здесь. Там вроде березы были, не осинки. Видите, здесь в основном осинки. Либо там вот за дорогой. Не помню точно. Сейчас найду, покажу. Не мое местечко, но тоже интересно. Много камней откуда-то понатащено. Здесь целая печь сделана. Только развалилась. Из кирпичей. Кирпича-то откуда столько много. Ну ладно, плоские камни у нас. Они везде по лесу валяются. Тут столик. Тут посидеть можно. Тут какой-то поролон. Сидушки от чего-то понатащены. Ух! Богата фантазия у людей. Как лес загадить. Что за воронки орут? Недовольными голосами. Воронки тупые. Орут, орут. Что надо? Сейчас проехали два мотоциклиста. У одного мотоцикл с коляской. Красный. Другого одиночный мотоцикл. По-моему, у второго планета. У первого не знаю, что.